Істинним шанувальникам поетичного слова не тільки в Коростені, але й далеко за його межами, добре відоме ім'я Галини Цепкової. В поезію Галина Васильівна закохалася ще зі шкільної парти і добре розуміє, що художнє слово веде людину в інший світ світ радості, тепла, доброти, у світ своїх поглядів та переконань. Наприкінці жовтня відбувся творчий вечір поетеси під назвою Город мой, судьба моя. Ты мне дорог, не найти в других краях Вот такой, как этот город. Город мой, судьба моя, Удивительный и древний, Выраставший на камнях. Для кого-то ты деревня И столица для меня. Ты и гордость, ты и жалость, Ты и боль в моей судьбе. И куда бы ни уезжала, Тосковала по тебе, Жизнь годов развеет ворох, разнесет во все края, Но останется мой город, город мой, судьба моя. Для меня большая честь выступать перед вами и сказать вам, что в этом, что это не просто творческий вечер или отчет юбилейной даты. Это прежде всего моя любовь, признание в любви к родному городу к моей Украине, к Полесскому краю, к вам, сидящим, мои дорогие. Засмотрелась я вечером в лужу, после ливня осталась вода, с удивлением обнаружив, что и там поселилась звезда. Было ей одиноко, тревожно, в ситуации странной такой, Обойду водоем осторожно, не нарушу безмолвный покой. Завтра солнце расправится с лужей, От нее не оставит следа. Но надолго запала мне в душу Одинокая эта звезда. Отогреть бы сердечным приветом, По душевному бы пожалеть Эту звездочку, звездочку эту, заблудившуюся на земле. Я, витающий вас, с великим задоволением хочу вручить вам орден за заслуги перед местом. Для меня эта награда была и неожиданностью, и большой честью. Я хочу сказать, что это не только моя награда. И Начало свое творческого вечера, ведь недаром называется Город мой, судьба моя. Это заслуга не только моя, это заслуга моего города. Я здесь прожила всю жизнь свою, почти все эти 70 лет. Правда, иногда подумаешь, боже, 70, это уже не 50, но это еще не сто. Город формировал меня, он фер формировал мою личность. Эти улицы, эти скалы, его удивительный облик вдохновляли меня. И, честно говоря, не знаю, состоялась бы я так, как я есть вот сейчас, если бы жила бы в другом городе. Может быть, состоялась, но по-другому. Этот город ⁇ это действительно моя любовь, моя радость. Я люблю гуляти містом і у будні, і у свята. Під ногами жовте листя, в голові думок багато. Рідне місто, ми з тобою, із яких часів знайомі, Виростало у любові, наче в теплім ріднім домі, Пульс життя із ритмом б'ється, і шляхи у нас великі, молодій душе и серцем. Хай ще тебе тобі до Египет или Турция, Мне это все равно. Цветет в саду нас Турция, И смотрит сад в окно. Мне лучшую не надо Награду из наград, Чем любоваться садом цветов, Встречая взгляд. И от чужого рая Меня уберегли Цветы родного края, цветы моей земли. Очі навертається сльоза, лечать додому із країв далеких і моляться на рідні небеса. благословена будь земля під небом. Де в світ прийшли, зросли до вишини, і втім вбачаю вищу суть для себе, любити рідну землю, як вони, любити рідну землю, як вони. Нас такі єдині, в їх клекоті відчуємо усе, що дорого нам в рідній Україні, Від відмолиток до батьківських пісень, благословена будь земля під небом. повышены. И в тим бачаю выщу суть для себе. Любити рідну землю, як вони. Любити рідну землю, як вони. Преображается внутренний кто-то, это не просто сиди и пиши, И под всесущим контролем работа, До пота седьмого работа души. Чувствами всеми я вижу и слышу Тайные знаки и музыку слов. Таинство это даровано свыше, Жарким дыханием грудь обожгло. Действовать, гореть — мое призвание, а вернее сущности основа. Пять минут глубокого дыхания стоит дня спокойствия немого. Жить преступно ближнего не радуя, забывать, что в будущем когда-то даже за церковною оградой нас настигнет Горькая розплата, на киру день, на плечі сі руша, руха гуке, останніх рідні квіток, хіба осінь плаче? Душа, за затрачений коханням, і завітом, хіба то сінь плаче душа за ним коханням і залітом, св'яза м неосподи ще і так воно. и слышу. И это мой подарок вам. Мне очень приятно, что и кроме стихов звучит такая прекрасная музыка, звучат прекрасные голоса. Все такое грустное. Смотрите, и поздний тихий час, и тонкий огарок свечи. Ну и как-то я уже и думала на этом кончать, но пришла ко мне вот такая, уже когда я перечитывала еще сценарий, я одно из новых стихотворений прочитала своему, ну, дорогому другу, дорогим друзьям, с которыми я уже дружу многие годы. И меня не спросили, спросила меня Надежда Флорианна. Глена Васильевна, а вы его читать будете? Я говорю, да нет. Дело в том, что уже сценарий написан. А потом, уже спустя какое-то время подумала, ну что все, все время грустно. Надо человек людям дать еще и надежду. Осень это не только грусть, это не только умершие отмирающие листья. Это еще есть надежда. Осень, грустные мысли, старые как поверья, жаль умирающих листьев. Но живы еще деревья. Деревья внушают надежду, В безмолвном своем покое Под белой, под зимней одеждой Бьется сердце живое, А значит все повторится, И ранней цветущей весной Будут и листья, и птицы, Будет любовь со мной. Переход к любви. Хотя, смотрите, все стихи, все песни звучали о любви, но это были такого личностного характера. А здесь переход к любви такого космического масштаба. Потому что Земля держится на милосердии, на любви, на той любви, которая завешена нам Богом. Возлюби ближнего как самого себя. Когда-то такое говорили, красота спасет мир. Красота мир спасти не может. Она может его изменить, сделать лучше. Мир спасет только любовь. Та любовь, которая, которая и милосердие, и доброта, и взаимопонимание, когда твоя личная боль связано с общей судьбою. Были надежной конвой прочитанные книжки и опыт горький, личный, свой, порою даже лишний. Не только собственная боль мне шлифовала душу, в слиянии с общей судьбой был выход из судушья, и ловит чуткая струна В разнообразии многом, что есть заветная страна, завещенная Богом, где вам погибнуть не дадут, И где за гранью тонкой найдет спасительный приют, Блуждающий в потемках. Пускай не меркнет в сонме звезд, Пристанищем последним любовь что завещал Христос. Все остальное вредит. Любовь. Я хочу сказать, я ее чувствовала постоянно от своих земляков. И сегодня у меня есть такая возможность сказать слова благодарности, сказать слова своей любви всем, кто шел параллельно со мной, чьи пути наши перекликались, переплетались, с кем потом мы становились друзьями на долгие годы жизни, кто поддерживал меня материально, морально, кто говорил мне добрые слова, кто верил в меня, кто мне душу вкладывал доброту и надежду на то, что есть, есть на этом свете и любовь, и доброта, и что носителями ее не только небо, а мы, люди, наше сердце, наша душа. И мои слова благодарности многим здесь сидящим в зале. Без вас бы я не была бы тем, кем я есть. И сейчас именно вам я хочу сказать, что это будет подарок, песня, вера, надежда, любовь это моя, это мой посыл вам. И исполни эту, этот песню, романс Юленька Лещенко. Самое интересное, что это были первые стихи, на которые была написана музыка. Тогда Юля была студенткой первого курса, а сегодня она преподаватель английского языка. Мама. Очень сложно что-то добавить. Я думаю, песня скажет сама за себя. наступление. Я не задержу вас еще на пять минут. Мне очень хотелось бы сегодня вот подарок. Сюрприз сделать Галини сильнее Надежда, птичка, королев, нашедшая в себе в душе надежный уголок, чтоб не смолкая петь Голосом она, она поддерживает нас, но нежным голосом она, она поддерживает нас, поддерживает нас, надежда держит нас. Я надеюсь, с этой надеждой, это будет не последний ваш творческий ветер, вы еще долго-долго будете радовать нас своей творчеством. спела только что песню. Это мой перевод с английского языка на русский Эмили Диккенсен. Изумительной американской поэтесса, которая мне очень нравится. И Юле тоже понравилось это стихотворение. И когда она преподает, то так как она преподает английский язык, и когда у них там идет речь о творчестве, об искусстве, она рассказывает об Эмили Диккенсен и читает ну, на английском, а потом мой перевод. Для меня это приятная неожиданность и действительно хороший подарок. И для всех тоже, потому что надежда нас не должна никогда оставлять. Дело в том, что я хочу сказать, и надежда, и вера, и любовь есть сущность моей, моего патриотизма, моего отношения к родному городу, к его удивительному облику, к его улицам, к его истории, к его трагической судьбе. Осень, возраста уже коснулась осень, там смотри недолго до зимы, только сердце милости не просит у погоды, у друзей взаймы. И душа, свободная от страха, Славу миру Божьему поет. Витканає звездами рубаха, вот і все сокровище ее. Коростень вже давно став поетично мистецькою кузнею, яка з кожним роком все більше дарує віршованих збірок людям небайдужим до прекрасного, шанувальникам цього виду самобутньої творчості. Тож Галину Ципкову прийшли привітати друзі, колеги по перу та шанувальники творчості поетеси. Я бажаю вам, Галина Васильівна, наснаги, творчості, щоб у вас збільшувалося коло ваших шанувальників, щоб ваша творчість розквітала і ще довгі-довгі роки ви нас тішили своїми віршами, своїми творами, своїми новими книгами. От згадав, що в нас є Житомирська школа там поетична, є Нью-Йоркська, є Київська школа. От. Ну, я думаю, що Галина Васильівна це цілий пласт такий у духовну книгу, Коростенщини всієї, особливий, індивідуальний і ніким не повторюваний. І я думаю, що так і буде, тому що. Галина Васильівна удостоєна найвищої відзнаки Національної спілки письменників. Це почесна відзнака, яку і вручив її голова обласної спілки 15 жовтня. Ми бачили Михайло Пасічний. Така любить дано, живі в лучах іграючого сонця і спій свою мічту до донця, живі, твори, любі, Жде на вершині щедра нагорода. Безмежный всесвет четырех. Рядків, нехай вас жде нагорода не тільки чотирьох рядків, а й більше. Дякую вам за ваше відкрите людям серце, яке може радіти з нами, яке може нас підтримувати в горі. Хай здоровиться, хай пишеться щасливої вам долі. Галина самий найтолерантніший замовник в нашій друкарні. Ми друкуємо дуже багато її книжок. Вона створює. Наснагу і силу, саме духовну, і забезпечуючи нас, жителів Коростеня, саме під цією підтримкою, цим насиченням саме духовних наших потреб, вам нових таких звершень, нових гарних тих ваших віршів. Ось так в місті, смотрите, і з іздателем одні, іздателем другої, з, з, із із з музикантами, з меценатами, з вашою любов'ю ростуть стихи. Ну і слава Богу. Растую я Спасибо. вже давно позаду останні музичні акорди творчого вечора. Та з обличчя Галини Васильівни не сходить добра усмішка. Вона ще довго приймає вітання, але знайшла час і для спілкування з нами. Посвячена снам з тобою не суждена, як, например, безсмертним пірамідам. Благословенна будь моя планіда. Ты солнечным лучом озарина. Ты так своим яв... названием близка, явлению под названием планета. И Божьим чудом планетарность эта Моей души небесно высока. Не все покроет времени зала, И прожитые годы не напрасны, Когда веленью Божьему подвластны Все наши чувства, мысли и дела. Елена Васильевна, чем напомню вас так зустрича с друзьями, с коллегами, взагалі с теми коростинцами, ешь є шановальниками ну, вашего талана? всего, возможностью высказать свою любовь родной Украине, родному Полесскому краю и родному городу обычно мы всегда, когда в обычной жизни мы куда-то торопимся, спешим, мы не успеваем сказать любви слова любви близкому человеку, близкому коллективу, обществу. А вот сегодня была такая возможность в этой обстановке творческой, красивой от всего сердца сказать, что я люблю, люблю своих земляков, что я благодарна спонсорам, которые помогают мне Э, осуществить свою мечту. Я благодарна своим друзьям по творческому цеху. Мы поддерживаем друг друга. Я благодарна местной власти, которая поддерживает меня. Но больше всего я благодарна своему городу, этим скалам, этой реке, паркам, улицам, которыми я хожу и которые меня вдохновляют. Я люблю их. Я люблю свой город.